Так, вроде началось, я точно не знаю. Ну ладно, и даже этот говноролик я буду монтировать. Или нет. Так, ладно, начинаем, ребяточки. Вы знаете, что это наши любимые звуковые эффекты на втором канале. Давайте позырим. Как обычно, начинаем с самого начала до конца, или можем начать с конца. Это серия Броута, на которой вышел эфир, мы можем ее нормально записать. Давайте посмотрим, что у нас получится. Человек. Дом. Правильно. Еще нет. Так, что там у них? Поэтому он стал... Ехал Джин, бравлер. Портик. Распещер. Ты прям. Эль Прима, брат, дай мне свой... О, ух, ни хрена, хорош. Брат. Ты можешь но неплохо. Да. Эту желтую. Понятно? Я могу. Что нам нужно? Как его получить? Я не знаю. Так. Так. Ну а теперь давайте сейчас проверим антикамчик свой. А теперь давайте полностью окунем. Ой-ой-ой, окунем. Тебе война идет. Джин, погнали! За динамайком! Так вы ослабли, Тихо, это небольшой спойлер, точнее большой спойлер, но это то, в этом-то и есть суть второго канала, спойлерить. Погнали. Бегу. Ибо ролики, которые не монтировал, немножко не подлагивают, при том, когда их вот так делаю. Я ему соберу. Не столько всего. Посмотрите. Егу, в принципе, можно Ты не бой.
Эльруды. Нажим. Да. Да. Два. Эльруды. Джин. Слушай, Джин, можешь... Так. Так, чтобы спойлера не было. Перенес бы его сюда. Джи ориентируется серию. И вы... А там магазинчики, что, Джин? Ну ладно, на этом я подойду к концу, потому что слишком долго идет ролик для такого мемчика. Этот ролик слишком долгий. Всем удачи, всем пока. А эту серию вы увидите скоро. Завтрашний день ждет вас.